Ты твердишь, что я холоден. Ты твердишь, что я холоден, замкнут и сух, да. Такими я буду с тобой. Не для ласковых слов я выковывал дух, не для дружб я боролся с судьбой. Ты и сам был когда-то мрачней и смелей. По звездам прочитать ты умел, что грядущие ночи темней и темней, что ночам неизвестен предел. Вот, свершилось, весь мир одичал и окрест. Ни один не мерцает маяк, и тому, кто не понял вещания звезд, нестерпим окружающий мрак, и у тех, кто не знал, что прошедшее есть, что грядущего ночь не пуста, затуманила сердце усталость и месть, отвращение скривило уста. Было время надежды и веры большой, был я прост и доверчив, как ты. Шел я к людям с открытой и детской душой, не пугаясь людской клеветы. А теперь тех надежд не отыщешь следа, все к далеким звездам унеслось, и к тому шел с открытой душою тогда, от того отвернуться пришлось. И сама та душа, что, пылая, ждала, треволнением отдаться спеша, и враждой, и любовью она изошла, и сгорела она, та душа. И остались улыбкой сведенная бровь, сжатый рот и печальная власть. Бунтовать ненасытную женскую кровь, зажигая звериную страсть. Не стучись же напрасно у плотных дверей, тщетным стоном себя не томи. Ты не встретишь участия у бедных зверей, называвшихся прежде людьми. Ты железною маской лицо закрывай, поклоняясь священным гробам, охраняя железом до времени рай, недоступный безумным рабам.